я красивий. Ну скажи, скажи на камеру. да. Доброго вечора. Мене звати віктор коломієць. і Це автолайф. Все, що відбувається за лаштунками шоу Савіка Шустера. Тимофей, добрый вечер. Я. Как настроение? Здравствуйте, как отлично. Пак? Отлично, отлично. Ну, все, присаживаться. Там, э, Это, да. там девчонки в гримерке говорят, что вы в прошлый раз все шоколадки поели, обещали сейчас шоколадками прийти. Где? Я в этот раз не успел. Все, да. Значит, придется меня еще раз приглашать. Ну, так может вы сбегаете, съездите еще. Хорошо. Раз. Сейчас поедут. немножко побегать нет нет ну просто бывают такие ситуации когда нужно делать все быстро в общем мы очень быстро работаем тетя мы отличаемся а, он от очень составляет. быстро ходит как я успел да. заметить да. очень быстро да. как вы успеваете ну мы тоже быстро ходим Мы все молодые поэтому быстро двигаемся какой Саакашвили в общении с теми с кем он работает очень простой но он может иногда эмоционально как-то отреагировать Конечно. Или, да он очень эмоциональный он очень простой он э, может быть там Поругать, но это всегда э, оправданно и ну, справедливо. В свое время, когда я первый раз поехал с официальным визитом в Америку, охрана президента Буша за мной бегала там, они говорят, это, это он как, как батарея Дурасель, помните рекламу, как зайчик бегает. Это как зайчик, который бегает вот так. Я вот так, как вот эта батарея рекламы, я буду бегать по всей Украине. И чем больше Порошенко и его окружение будут закрывать источник массовой информации, тем больше я буду бегать. 20 числа начинается конкурс по выборам губернатора Одесской области. Там баллотируется очень много претендентов, в том числе и ваш однокурсник Василий Горбаль. Знаете его, наверное? Да. А, вот... Я думаю, что я, я бы не комментировал, но я бы никого из них не отбирал, конечно. А вот сейчас исполняющая обязанности ваша пока что соратница... Вот она не собирается принимать участие в этом конкурсе? Нет, конечно, что-то мы делать. Она будет э, в, в, в власти, когда власть поменять, будет нормальная власть. А какой ваш прогноз? Кто может возглавить Одесскую область сейчас? Одесская область, глава администрации, это не глава Одесской области. Одесская область сейчас контролирует коррупционные криминальные кланы, которые связаны с администрацией президента и с, с лобби Верховной Ради. Я не думаю, что глава администрации там что-то будет контролировать в любом случае. Я был главой администрации, я прекрасно знаю, что там никаких рычагов нет по природе. Сто журналистов из всех областей Украины, кроме оккупированных территорий или непоконтрольных Украине, 16 телевизионных журналистов, 64 работают в газетах, 17 в интернет-изданиях и 3 радиожурналиста. Там будут вопросы, комментарии от наших ведущих от. Да, 100, Я никогда не выступал перед такой устрашающей ну, аудиторией. Да, 100 журналистов со всех регионов Украины. Это непросто, это правда. Можливо, я зараз скажу е, доволі неприємну для вас річ, але е, в регіонах складається враження і говорять вже поза спинами, називають вас популістом, новим популістом України 2016. Ви апелюєте до таких слів Баригії, як ми вже чули, знайомо нам з Котеняки, і інша така лекція. Ви е, коли приїжджаєте в регіон, ви вичікуєте, коли приїдуть тележурналісти, декілька хвилин. Ми вже традиційно знаємо, на якому етапі вас регіону. треба Рівненська область. Недавно ви в нас були. А ви були у нас на міроволіці? Так, була. І е, вичікують, коли ви починаєте. Що-то я, вас не, видел, потім я не перебувайте, будь ласка, мене. Е, ви починаєте спектакль, вас знімають, всі аплодують. І ви собі їдете далі. І так ви курсуєте регіонами? Так, звичайно, картинка красива. Ми дуже любимо Кому наліжить емоційно... ваш канал. Извините, кому кому належить ваш канал. Звіті кому при кому належить питання? Вам ще не задала. Ні, давайте кому я, я мабуть питання. Я можу озвучити? Скажіть, будь ласка, ви зараз позиціонуєте себе як активно, але до діла не доходить. ваши поиски в регионах как вы планируете ставлячи на популизм и свою деятельность же зараз, будучи президентом как планируется ваша работа я прямо скажу что продажные журналисты как вы и ваши владельцы никогда меня не звали сколько бы вы и меня не обзывали популистом я вас я серьезно это говорю при всем уважении со всем журналистам здесь но я вам это говорю продажные журналисты как вы сколько бы вы меня не обзывали не популист вам не спрятать с того факта что я был единственный президент на постсоветском пространстве, который не допустил коррупцию. Вы вам не спрятать того факта, что я увеличил бюджет в Грузии в 11 раз, при всем том, что я снизил налоги на 60%. Вам не спрятать того факта, что реально, реально, нет, нет я вам. Нет, нет, извините. Я прекрасно знаю, що є умные журналісти, є продажные журналисты. То сколько ни кричали ганьба? Я вас не боюсь. Я з невеличкого оригінального змі, і ви мене зараз звинувачуєте порохоботом. Називаєте я вас баченим журналістом? Шановний, я більше схиляюсь до думки, що ви зараз знову влаштували спектакль. Пробачте. Не боитесь, что вот действительно половина студии вот так была возмущена? Ну и что? Пусть, пусть выпьют чуть-чуть холодной воды. Конечно, я не боюсь. Я прав. Я и я искренне и откровенен. Я не буду, играть в эти игры, что о, о, лишь бы кого не обижать, не задеть. Если я бы я играл в эти игры, я бы не сидел сейчас в этой студии. Все очень просто. Угу. Буду сражаться до конца, конечно. Я тут не действительно спектакль ставлю, я так думаю. Ну, правильно, только чуть-чуть меньше. Все каналы в этом городе Ривна, кроме одного маленького канала, контролируют бруштинную мафию. Очень просто. Ну, так не можно. Ну, так, так, так не оно було. Нет, так оно было. You Все, было. Все oui. они контролируемый пушки в марфике. А вы ja. назвали yeah. баранами Яке ви маєте Журналистка Журналістка свое своє оціночне судження. сказала, что ей здалося, что это схоже на цирк. Почему на территории свободы нельзя? Говорить журналистам. Нельзя цеть. Ответить! Ответить! Но не называть журналістку продажной. Знаете, какой она представляет он сайт? Задал, он задал вопрос. Общественную организацию антикоррупционный мониторинг. Что? То есть они борются с коррупцией. Нас Продажные журналисты. нас мало продажных антикоррупционных бюро. На чьей стороне вы? На, на стороне Михаила Саакашвили, на стороне журналистов? Э, Чисти чистые руки – добре. Горячее сердце – прекрасно. Газированная кровь – трешки холодный розум. Так бы поплывала Я ни в коем случае не хочу в этой ситуации оправдывать Михаила, ну потому что все-таки э, журналисты имеют право задавать любые вопросы и, конечно, дело политика отвечать на на любые вопросы, как, как как какими бы неприятными ни казались. С другой стороны, я понимаю реакцию Михаила. Я видел его в действии в антикоррупционных и, в, и форумах и в антикоррупционных расследованиях, и я прекрасно понимаю, что человек, который действительно ходил под под ударом, и ходит до сих пор, и человек, который который посвящает борьбе с коррупцией, с враньем свою жизнь, вынужден в том, в том числе и оправдываться, что он не шаг, что он не, не ну что то, что он делает, он делает искренне. Я понимаю его эмоциональную реакцию. Вы знаете, мне не сдается, что І він не стримався як е, майбутній чи сьогодні діяч політичний. Він повинен більш бути стриманішим. Це перше. Друге, мені здається, і колеги повинні. Ми сьогодні повинні бути більш стриманими. Михайло Сакашилі дуже опитний політик, дуже опитний оратор, і він розуміє, що перед ним сидять ну ні люди, а журналісти допустіло какби бы, оскарблення в адрес одної з них. Даже если он так действительно думает, этот шаг был абсолютно провальный, и мы, сидя, сидя в студии, так начали переглядываться, не понимая, что происходит. Почему Михаил этого не понял? И более того, когда есть замечательный же термометр, который показывает градус там, поддержки в студии, и термометр там упал до 40%. Можна було зрозуміти, що ти робиш то не то, но тим не менше, він продовжував копати вот эту яму. І случаї, я думаю, в кар'єрі Сакашвілі один з немногих, який може поставити жирний мінус, і це удивительно. Кому належить ваші змі? Моє змі це громадська організація, яка не є ну, якоюсь структурою проплаченою. Ніким воно не, не фінансується. Це онлайн видання, і э, ми туди пишемо просто новини, які відбуваються в нашому невеличкому районному місті. Знаєте, аудиторія журналістська розділилася. Дехто підтримує вас, дехто підтримує Михайла Саакашвілі. От відреагуйте на ті закиди, які прозвучали з його боку. Я вважаю, що він не повинен як політик себе так вести і стверджувати на всю країну факти про те, що він вважає мене проплаченим журналістом, тому що він цього не знає, але він це стверджує. Він не повинен собі таку поведінку дозволяти. Він повинен як політик такого рівня, який Тиндун на високі посади вміти тримати свої емоції в руках і нормально, адекватно реагувати на будь-які будь запитання, навіть якщо вони для нього здаються провокуючими. Не збираєтеся подавати до суду за образу? Ні, не збираюся, тому що я в деякій мірі можливо там теж його чимось образила, і хай хай ображається це вже його думка. Я вважаю, що вопрос було сформулювано некоректно, А, потому что реально это человек, который 9 лет руководил страной, с войной и с оккупацией. А, а он, ну, понимаете, ну он тут, конечно, очень как-то эмоционально, ну хорошо, ну, говорят, клоунада, ну, мало чего говорят. Да? Это некорректный вопрос, да, но не. Она неадекватная реакция с моей точки зрения. Я бы гораздо более спокойно на это отреагировал. Я бы сказал, ну, если это показалось спектаклем, я сожалею. Если я выглядел как клоун, я сожалею. Почему страница заблокирована? Мне пришло уведомление о том, что в связи с систематическими нарушениями правил сообщества на Фейсбуке, значит, вы и многочисленными жалобами вы значит, там, заблокированы на 30 дней. Я так понимаю, что, в принципе, я не знаю, сколько это ну, много жалоб, да, ну, там 100 человек, которым просто не понравился Мачанов, они могут, я, у меня даже на странице, даже материться нельзя. Я для того, чтобы не злить Цукерберга, негров, называя афроамериканцами. Да, там, ну, ну, все в порядке. Там, я понимаю прекрасно разницу между геем и пи, да? Помните, когда в один день Кук объявил, что нетрадиционная ориентация, Париченко в это время стрелял по терминалу Донецкого аэропорта, для того, чтобы люди понимали разницу, я сказал, что в один день мир узнал, что шеф Apple Кук гей, а Париченко в пицце. От як у вас ситуація зі свободою слова в вашому регіоні? Якщо засіб масової інформації може сам себе фінансувати, відповідно він собі більше дозволяє. А якщо газета дотаційна, то вибачте, от щодо мого видання, в якому я працюю, в нас районна газета, і ми зараз йдемо в першій хвилі роздержавлення. І я думаю, що на сьогодні ситуація така, що е, я не відчуваю тиску цензури. Важко, мені здається, усюди зараз в Україні ця проблема є. Ну, нам треба виживати, знаходити. Ось у нас газета Рух це життя позапартійна, позаолігархічна. Зараз тираж три тисячі. Останній номер був три тисячі і 16 полоска. Кажуть, дуже цікаво. зі свободою слова. В принципі, в мене немає проблем, тому що в нас невеличкі видання, і е, будь яких ось утисків сильних е, я не отримую. Звичайно, бувають, коли е, так само політики неадекватно реагують на деякі якісь матеріали, але я вважаю, така їхня робота реагувати на те, що ми пишемо. Ви помітили одне збиття на неділі, которое може привести к тому. что в ночь с 31 на 1 января, то есть новогоднюю ночь, 6 миллионов украинцев, которые живут в больших городах 50 тысяч плюс и являются абонентами кабельных сетей, они в эту ночь могут взять и увидеть черный экран. Згідно з прийнятим законом, з 1 січня 2017 року обов'язковими для поширення у містах з населенням понад 50 тисяч людей залишиться тільки і Державний телеканал Рада, Перший канал, а також обласні телерадіокомпанії. Тепер приватні телеканали не зобов'язані віддавати свій сигнал безкоштовно, а провайдери не зобов'язані безкоштовно його транслювати. В конце в ноября, початку декабря, телеканали виставили провайдерам условия. Либо вы платите за наши программы, либо мы больше не будем предоставлять вам свой сигнал. Телевидение это очень дорогостоящее удовольствие. Если в Украине снизится количество телеканалов, это тоже будет нормально, потому что это очищение рынка. Я считаю, что вот начинается естественный коммерческий процесс. Но вы поддерживаете эту инициативу касательно введения платы за просмотр канала однозначно? Давайте я отвечу вопросом на вопрос. Знаете, реклама, которая шла на практически на всех э, телеканалах четырех медиагрупп, на вещи платы и больше. Да? Если э, в магазине продают гречку по 43 гривны, а рядом ее раздают депутаты бесплатно, э, то народ выстраивается в очередь именно э, туда, где это дают бесплатно. То есть мы видим конкретный э, путь оттока абонентов. Отток абонента будет идти не только в эфир, но и на спутник. А на спутнике, на том же Ходберде, 24 российских телеканала. Идут в открытом виде. Ребята, зачем мы строим на ну, Карачуне вышку? под Крымом вышку. Вот весь вопрос. С Нового года украинский зритель останется без украинского телевидения в связи с тем, что введена, будет введена оплата за тот медиапродукт, который делают украинские каналы. Возможно, на каких-то определенных территориях, на каких-то определенных территориях, да, украинский зритель может остаться без украинского телевидения. Четыре медиагруппы, 24 телеканала это не все украинское телевидение. В украинском телебачении есть Понад 100 українських телеканалів, які йдуть в відкритому вигляді, із супутника, будь ласка, з прекрасним контентом. Можна перераховувати їх на пальцях, але на руках пальців просто не вистачить. І глядач зараз навіть не уявляє, які телеканали є в українському ефірі. А тому провайдер взагалі, е, взагалі е, чорного екрану не буде. Чем для вас была интересна тема телевидения? Вот что вас зацепило больше всего? Нежелание взглянуть в корень проблемы. Потому что это не... То есть, ну, у нас идет постоянное манипулирование. И эти законопроекты, которые голосуются под тишок, это же никто же не знал, никто не обсуждал, никакой общественной дискуссии, вообще ничего. Тихо, тихо, протолкнули закон, президент быстренько-быстренько подписал, а я задаюсь, а почему? Почему так тихо, почему так быстро? Да. Ну есть же что-то, вот есть, есть. Да? А я вижу, что это не сильно интересует. Интересуют вот эти там 5 гривен, 15 гривен, вот, вот, вот эти вещи. Это не проблема в гривнах, это проблема в принципе. Таня, какое для тебя вот самое значимое событие за год, который... Что в этом году погиб Павел Шеремет, и результатов расследования мы не знаем. Я не скажу, что это значимое событие. Смерть человека, она незначимая, жизнь значимая, смерть незначимая. Но по весомости, да, это самое весомое событие, в котором нет точки. Много, конечно, таких событий было, в которых мы ждем каких-то ответов, и какие-то точки должны быть поставлены, они не поставлены. Начинается год, и начинаем его с надеждой того, что человека не вернуть, но хотя бы виновных назовут и убийц накажут. Думаю, для тебя это еще и событие важное в той связи, что ты работала на радиостанции вместе с Павлом Шереметом. Да, потому что как раз в этот день, когда не стало Пашей, я поехала заменять его на утреннем эфире. Мне позвонили, вызвали. Это был самый тяжелый эфир в моей жизни. Потому что приходилось разговаривать с людьми, и ты не понимал вообще, как ты можешь в этот момент говорить, когда ты говорить не можешь. А звонили люди, но им нужно было выговориться. Ну, наиважливейшая подія, я вважаю, для нашего региона, это место Конотоп, было то, что 1 квітня спали Нашу телерадиокомпанию «Вежа», Ну и до сих пор никто никого крайнего не нашел. И еще пограбовали главного редактора нашей газеты ⁇ Командовский край ⁇ у нас было много мелких таких перемог, да, зрад примерно такое количество. Мне кажется, что переломный момент вот в настроениях общества внесли электронные декларации чиновников. Они уже сейчас, эта тема немножко подутихла, да, уже мало она обсуждается, но вот удар по психологии, удар вот сюда в подсознание был нанесен очень серьезный. После этого люди уже крайне негативно относятся вообще к всему происходящему. У нас зараз в районе напруженный конфликт через реформу медицины, оптимизацию лишь Закривається відділення в невеличкому селищі. Політики на цьому в деякій мірі намагаються піаритись. І я сподіваюся, що ця подія стане визначною, тому що є такі самі ситуації по всій Україні, і хотілося би, щоб в нас дійшло до якогось консенсусу вирішення це питання і стало б прикладом для інших районів. Ну навірно, саме для України в цьому ряду це перемога Джамала на євровітіні. От, мені кажеться так. Вот как-то, наверное, я позитивное событие оценю как самое важное, потому что было еще очень много, наверное, каких-то провалов. Ні, урядець, который, я думаю, коли-небудь забудуться, а от победа Джамала останется. Відкриття у нас Донецького медичного університету <гум> імені Горька. І він переїхав до Кропивницька, ну, в Донецьку складно ще, певні, як ви знаєте. Слухайте, мені дуже цікаво, зараз ви так випалили, абсолютно не задумуючись. Кропивницький, далі сказали, у нас в Кропивницьку. Ви так звикли вже до того, тому що навіть мені дуже важко Звукляю. з патронкою. Потроху. Звісно, ну, коли вже всюди там прогнози погоди Кропивницький, у більшості ЗМІ Кропивницький. Десь воно в, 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 в знання людей потрохи прописується, що це правильно. Ні, Має минути ще кілька років, бо Кіровоград живе в душах у многих, там, а ще більше елісоведера, це історична назва. Ну, Нічого, Кропивницький проживається. Ви працювали в в «Комуніст», да? ви були коректором, але зараз перейменування відбувалося. Как ви взагалі относитесь к комунізації? в принципі? декоммунизации я отношусь отрицательно. Придет новая власть, будет опять переименовывать. А я думаю, что должны сохраниться. Вы из Славянска, да? А, ваше отношение к тому, что сейчас происходит вот с Нелли Штепа, вашим бывшим мэром, да? Вы знаете, Судебный процесс, как вы к этому относитесь? Вы знаете, мне очень ее жаль, как женщину. Очень жаль. Она очень много сделала для города. Она поддерживала многие культурные мероприятия, которые славили наш город, в курсе дела. Вот. Я не знаю, или э, причина каких-то обстоятельств, что наш город стал на такую вот грань первыми вот ощутить вот это вот, это, вот этот страх этот ужас я не знаю как к этому относиться но м, я бы ее так строго не судила, честно. В то время многие не понимали, что происходит. Я, поверьте мне. Какое событие в этом году для вас было самым важным, самым значимым, самым влиятельным, если хотите? В вашей личной жизни или в жизни страны в общем, в жизни мира? Ну, к сожалению, ну, к сожалению, я говорю это к сожалению, к сожалению, для меня это был год уголовных дел, и э, походов на допросы, и в залы суда. В общем, я вам скажу, что я думаю, что это был год, стресс которого я не забуду еще долго. С какой эмоцией идете с эфира? Страха за завтрашний день. Почему? Потому что я же сказал в конце программы, либо до свидания, или прощайте. А можно капельку позитива? Скажите капельку позитива. Вы откуда, представьтесь? Из Славянска. Снова Новый год стучится. Двери все мы открываем. Что нас ждет, никто не видит. И куда придем, не знаем. Это шаг навстречу ветру. Пусть несет нас бесконечность. Позабыть бы о проблемах. И счастливым быть бы вечность.